Обычно к нам едут, когда отказались, скажем, педагоги, отказались психологи, отказались врачи. Десяток звезд над головой. И топор. Вот таких ребят и собирает со всей страны Юрий Михайлович Устинов. Собирает каждое лето, чтобы 3 месяца каникул провести в горах вместе. О том, что лес вблизи голубой, нам дороже ждут фонари. Вот эти 10 звезд над головой, фонари. Вот эти 10 звезд над головой. Юрий Михайлович, честно говоря, вот такой стены с фотографиями я просто нигде не видел. На самом деле фотографий намного больше, просто стена маленькая. К нам летом, каждое лето собирается где-то до 150 ребят с разными судьбами. И домашние, и из детских домов, из интернетов. И мы делаем тропу в местах труднопроходимых, труднодоступных, для того, чтобы можно было там пройти. В нашей экспедиции благополучных нет. Тут очень разные дети. И детдомовские, и домашние. Всякое бывает. Ну, в основном ребята, которым нужен такой вот медсанбат, что ли. Не хватит сил осветить каждого из них, то хотя бы повернуть лицом к свету. Делаем мы тропы для спасателей. По нашим тропам легко пройтись свободно. Наша тропа нужна для того, чтобы люди, вот, например, не терялись в лесу. Тут очень сложный рельеф бывает. Но всегда по этой тропе, если пойдешь, можно выйти куда-нибудь к людям. При прокладке тропы стараются следовать черкесам. Черкеска – это старая черкесская тропа. Она обычно проходит по хорошим склонам, ну, там, где тропа и должна быть. Люди все равно тогда были очень умные и ходили только вот, ну, где легче идти. Мы вышли в полночь из дома в Алтубинале и вдруг увидели над собой, над хребтом, серебристую светящуюся сферу. Она вырастала, расходилась над нами, сквозь нее видны были звезды. Было такое ощущение, как будто это уже было с нами то ли в раннем детстве, то ли во сне. Ребята сказали, что теперь обязательно получится наша тропа. Кто родился за стеной, токарь, пекарь или дворник, все расписано давно. Демографии придворной перепутались листы сказок, сводок и докладов, средь нарядов и парадов, производственные мечты. Где ты, Андерсон, вернись. Видишь домик на картинке, видишь стоптанные ботинки, и к концу подходит жизнь. Мой утенок, дурачок, не узнавший, позабудет то, о чем не скажут люди, то, о чем молчит сверчок. В жестком домике души, как в заигранной кассете, все на свете разрешит. Диско-рок, нон-стоп, спагетти, императору никак. Соловей живой не снится, лишь транзисторные птицы рвут динамики в устах. Переписанной судьбе не понять судьбы пропажу. Забери меня к себе, если чувствовать прикажут. Нарисованы дома и размножены картинки, если каждому по льдинке начинается зима. Где ты, Андерсон? Другое отношение, оно постепенно, в общем-то, ну, меняет отношение человека к себе тоже. Это тоже, в общем-то, во многом помогает человеку самому. В смысле, его никто не воспитывает, там ничего. Просто создаются условия, в которых он сам себя может воспитывать. Вы понимаете, здесь можно как бы
отдохнуть от всего другого мира, научиться многому. А от какого мира отдохнуть? От внешнего там. Ну, от всех там ругательств, обзываний, от этих школьных проделок. Ну, он очень утомителен. Я чувствую в нем себя как-то не по себе. В остальном мире, может быть, не хватает именно доброты. И вот почему человек обречен на одиночество. И сюда приходит не только для того, чтобы ему помогли, например, а сначала человеку помогают, потом он сам другим начинает помогать. Ну там в школе, на улице, в общем-то, главный, который сильнее, но здесь как бы все равны. Здесь нет такого этого, как сказать, угнетения, что ли, со стороны более сильных. В возрасте задушила мать собственная. И вот у него осталось, как врачи называют, фобия удушения. Днем он ничего не помнил, а ночью, каждую ночь он все это переживал в таком полусне. И года два мы тоже ничего не могли сделать, пока вдруг случайно не попалось, ну как всегда бывает случайно, знаете, случайно попалось в лесу дерево, мы были в разведке, перетянутое тросом металлическим. Вот дерево пошло вверх, все-таки не погибло. Я так показал, ему говорю, смотри, дерево-то идет вверх, все равно идет. И потом стал его дальше торопить, он задержался. Через день где-то он спросил, а ножовка есть по металлу? Я говорю, есть, он-то возьми инструментик. Взял эту ножовку, пошел, отыскал в лесу это дерево с товарищем. Ну, они, значит, попросили разрешения, спилил, принес этот трос. И начала проходить у него вот эта фобия. Ребята, а для чего такой большой костер? А чтобы камни чтобы нагрелись. Когда они нагреются... А зачем надо камни нагревать? По-моему, костер можно на лагере развести и прекрасно там согреться всем. Нет, ну здесь разводится костер для того, чтобы нагревались камни. Когда они нагреются, можно будет плеснуть воду и пойдет сухой пар. Баню, что ли, делаете? Да. А как же вы будете париться в этой бане? Что-то я не пойму. Ну, целлофан накрывается сверху, чтобы, больше пара, больше этого не выходило. Вот этот целлофан вы вот сюда повесите, да? Да, этот целлофан сюда повесим, и чтобы больше этого не выходило. Так, и сколько народу может париться сразу в такой бане? Сколько угодно. А искры не летят? Нет, костер убираем. Одни камни нагретые остаются. А сколько человек сегодня придет сюда мыться после дождей? Хорошо помыть? Весь лагерь будет. не придет. С девочками, да? Спасибо, Листик. А у вас в лагере большинство девчонок или мальчишек? Мальчишка. Листик, а по-настоящему тебя как зовут? Слава. Слава, да? Да. Слава, Листик, хорошо. А вот этот Листик, это только в экспедиции или для твоих друзей тоже в Москве Листик? Для слишком близких друзей. То есть это что-то такое сокровенное, да? Ну да. Тропа – это какие-то совершенно другие отношения между людьми. Отношения, в которых
первенство, вернее, отношения, в которых главенствующим является, как это неожиданно, не работа, а сами люди. То есть вопрос, что важнее, человек или работа, решается совершенно однозначно. Важнее человек. И вот это вот совершенно какая-то особая атмосфера отношения к человеку, причем к каждому, к единичному человеку, вот она и определяет то, что стоит за этим словом тропа. Почему вас зовут все мама Клара? Не только сын зовет мама Клара. А здесь у многих детей просто, многие дети не имеют родителей, и для них слово «мама», оно значимо. И поскольку меня сын зовет мама, то звать меня как-то неизбежно, ну вот и получилась мама Клара. Вообще, я думаю, что это принятая конструкция, потому что до меня здесь жили еще две мамы, и они именовались точно так же. Одна из них мама Лена, вторая мама Наташа. А не получается так, что вот после такой обстановки, теплой и такой домашней, что ли, да? Потому что многие говорят, что здесь как дома, экспедиция тяжелее в училище. Да, это очень тяжело. То есть перестраиваться на другой лад. Можно, конечно, затаить вот капельку вот этой красоты там всякой. Вот. И жить до следующего лета, если терпишь. Ну вот, а Юрий ты нам хотел что-то рассказать. Кто Юра для тебя? Нечто большее, чем родители даже. То есть много ребят в экспедиции. Бывает очень много. Переходит даже за 100. То есть за каждым надо уход, присмотреть, все. Колоссальная нагрузка идет на Юру тоже, на остальных, то есть, так скажем, начальников лагерей. То есть, ну, такие вот. А почему ты его зовешь Юрка, так же, как остальные? Не знаю. Сроднился, наверное. Чем он вас так держит всех? Себя притягивает? К себе притягивает? А мы не притягиваем. Мы сами к нему идем. Мы сами к нему идем. Так что мы вольные тут люди. Как-то беседовали у костра вечером. Один мальчик задумался и сказал Юре: а ведь осознанная свобода – это уже необходимость, верно? Возражений не было ни у кого. Хоть люди здесь собрались самые разные. Вы знаете, никто, мне кажется, этого не измерил. Измерить это трудно. Какая вопиющая судьба, какая не вопиющая. Зачастую под маской очень такой благополучной жизни, без каких-то всплесков эмоциональных, скрываются очень глубокие трагедии человеческие. Поэтому это трудно измерить, об этом трудно говорить, как-то взвешивать, какая судьба трагичнее, какая нет. Судьба, скажем, неблагополучного детдомовского человека или судьба там, ребенка, который окружен заботой, вниманием, но совершенно непонимаемым окружающими. Юра, вот сейчас многие считают, что мы идем к какому-то краху, что у нас пик жестокости, особенно в молодежной среде. А вы сказали, что я верю, что все дома будут открыты. Вы что, оптимист? Вы знаете, ранняя юность пришлась у нас, вот у нашего поколения на период оттепели. Я думаю, что это уже неисправимо, несмотря на все годы, которые мы потом пережили. И потом все-таки есть надежда, потому что общество начало поворачиваться к детям. Но хотя бы от страха за себя, взрослые. Ведь смотрите, если в 17-м, там, в 19-м, в 23-м году дети были отчуждены, потому что взрослые занимались революцией, в 37-м эти дети выстрелили. Сейчас опять революция, опять дети отчуждены. Но мне кажется, общество все-таки поворачивается к ним постепенно, хотя бы стремясь самосохраниться как-то. Поэтому надежда есть. В интернете воспитательница одна была. Она воспитывала так. Утром придет, изнутри дверь на ключ и посмотрит, у кого, ну, 2 класс это был, у кого матрас мокрый, об стенку. Но я крики услышал, попытался эту дверь открыть, разобрался, в чем дело.
побежал к вышестоящим товарищам. Не бьют у нас? Я стал кипятиться, говорю, как это так не бьют? Ну вот я сейчас пришел работать, и вот они говорят, нет, вы сядьте, успокойтесь. И слушайте внимательно, у нас не бьют, вы поняли? Я говорю, да нет, и там стекло даже расколотил на столе. Ну, понял, что надо в одиночку воевать. Я тогда много отбегал всяких вышестоящих заведений. Ну, вот этого оказалось достаточно, чтобы все двинулось уже, чтобы стенка на нас упала большая. И она упала. И не обязательно даже ехать куда-нибудь в зону лес валить. Можно оказаться просто где-нибудь в подвале за беленькими решеточками, просто за стеклом. И вместо двуручной пилы каждый день встречаться со шприцом, с пилюлями, с таблетками. Бывает и так. Группа у меня тогда была, отряд Балтийский. Самое интересное, что группа еще жила 1,5 года самостоятельно. Ну, потому что она была живая. Они меня поддерживали. Почта у них работала хитрая такая. Многоколенная такая почта. Доставлялись мне всякие разные петиции, декларации, которые они писали в поддержку. И для меня, и просто какие-то записки, и рисунки. Без этой поддержки я, конечно, вряд ли все это выдержал бы. Мальчик купает солнце. Вымытое солнце превращается в бабочку и летает на небо, чтобы светить. Ребенок прикрывает ладошкой глаза и прищуривается. Облака плывут и не падают. Падает снег. Говорят, он получается из облаков. Это не важно. Важно, что облака плывут и не падают. А снег — это чудо, если не объяснять, откуда он. Стрекоза красивая, а личинки противные. Личинки изучать нельзя. Нет, впрочем, стрекозу нельзя изучать. Она красивая. А еще изучают любовь. А любовь — это снег, который неизвестно откуда берется. А если известно, то это уже не любовь, а осадки. Снежинку можно держать на ладони и смотреть. А осадки для сельского хозяйства. Любовь, наверное, изучает для сельского хозяйства. Кто знает про бабочек, тот, кто выращивает цветы. Остальные знают про гусениц, они вредят. Они не вредят вовсе, а превращаются в тех самых бабочек. Это те остальные вредят, которые про гусениц знают. Они, наверное, знают, откуда снег берется. А про то, что солнце превращается в бабочку и летает на небо, забыли. И ладошкой не прикрываются, вглубь смотрят. Нет, чтобы вверх. Просто здесь можно вызвать, например, просто в любое время кто-то говорит, там вызывает какой-то... Что вам такой свет? Если здесь... Ой, это самодельно. Самодельно? Кто делал? Ребят делают. Тут в основном лед не делают. Толик чуть-чуть делает. Я, честно говоря, думаю, что кто-то подарил прям такой. Телефоны вот иногда дарят там. Но они обычно выходят из строя. Ну так, чтобы были соединены все 5 метров, вот так что? Все эти километры проложены. Потом очень большая сложность. Кто-то проходит случайно, задевает провод, а потом ходит и ищет забрать. А где этот провод? Хоть покажите, где он тянет? Кстати, это много проводов. Ну, телефон там, где он тянет провод? Ну, там, около телефона. Он очень тоненький. Ну, покажите, куда он тянет. Во всех 5 лагерях все делается руками ребят. На какие деньги? На деньги Юры и его друзей. Личные деньги. Правда, с прошлого года подключился детский фонд. Совместно с коллективом завода КАМАЗ в экспедицию переданы 2 автомобиля и 39 тысяч рублей наличными.
В системе передвижения ребят из лагеря в лагерь здесь кроется какой-то секрет. Никто толком не знает, точно не знает, и вообще действительно никто не знает, когда и на каком лагере он окажется. То есть, возможно, даже такая ситуация, когда ребята пришли с доставкой на какой-то из лагерей, и пришли они с тем, чтобы вернуться к себе, и тут по ситуации выясняется, что вот они должны остаться жить в этом лагере на какое-то время. И бывает, скажем, такая ситуация, когда дети живут в одном лагере, вещи у них при этом в другом лагере. Для этого существует так называемый фонд. То есть фонд вещей, которым могут пользоваться все, которым можно подобрать по погоде, по размеру, все, что тебе необходимо. Фонд – это вообще особый разговор, это тоже некая субстанция, которую я больше нигде не встречаю. Вот. И поскольку никогда неизвестно, какое количество ребят и на каком лагере к вечеру окажется, то после разбора есть такой ритуальный вопрос. Вернее, не вопрос, а просто ритуал сообщения, когда каждому сообщается, в какой палатке он будет спать. В палатках уже при этом приготовлено определенное количество мест, определенное количество спальников, а дальше просто идет распределение по палаткам. А сколько вот человек в этом? Порядка 169 у нас. Хорошо. На тропе можно встретить человека практически из любой точки страны. Камчатка, Сибирь, Украина, Поволжье. Это и ветераны, и новички, и ребята, и взрослые. Все они единомышленники Юры. Ребята, откуда здесь народ? Вот ты откуда? Симбирск. А ты из Симбирска? Я тоже из Симбирска. А ты? Я из Симбирской губернии. Митя, а почему на тропе оказался? На тропе? Первый раз я услышал о тропе в 83-м году. Оказался на ней в 88-м, после знакомства с Юрой Устиновым. Как-то так случилось, что мне вроде как надо было здесь оказаться. Но я оказался. Надо было? Надо было тоже серьезное заявление. Почему надо? Надо было, скажем, по мнению Юры, я нужен был тропе, по моему мнению, мне нужна была тропа. Вот как-то, когда это совпало, я поехал. А на какие деньги все это? Здесь много ребят, они привезены даже с Сахалина. Ты ведь с собой тоже народ привез, да? С Сахалина тут 5 человек, пацанов. То есть 4. Ой, что-то я запутался. 4. Трое пацанов, 1 девчонка. Вот на какие деньги это все? Вроде как вот на нашу, собственно. Мы тут недавно собрались, и так смехом, в общем, со взрослыми мы сидели, ребята были старшие. Мы думали, кто же сейчас нужен обществу? Политик, да, конечно, психолог, безусловно, педагог совершенно определенно нужен, потому что все проблемы есть. И потом вдруг кто-то сказал, вы знаете, наверное, нужнее всего сейчас зоопсихолог. Зоопсихолог, потому что нужна природосообразность в том, что происходит. Вот это, наверное, одна из основных таких вопросов. А что такое природосообразность? Что такое природосообразность? Что такое природа, наверное, ответить на этот вопрос трудно. Всю жизнь можно думать, что это такое. Одни говорят природа, другие говорят Господь Бог, третьи еще как-нибудь называют. Но вот сообразность с тем естественным миром, который есть, пока еще местами сохранился на этой планете, она просто удивительные возможности дает для восстановления, для развития и для того, чтобы осознавать какие-то вещи, которые происходят и в обществе, и в природе. Они же все начинают выказывать какие-то моменты такого экологического типа поведения, скажем. И вот ребята, когда они, как говорят, вырываются на природу, они начинают приходить в какое-то свое естественное состояние. То есть все искусственные моменты они снимаются как бы сами собой. И все, что они видят в природе, река течет, есть берега, есть лежачий камень, под который вода не течет. То есть все модели, которые есть в природе, они гораздо больше, на мой взгляд, могут дать становления в какой-то там самореставрации, что ли, личности, нежели педагогические приемы в искусственной ситуации. Мне кажется так. Поэтому в основном мы, вот взрослые, которые там есть, мы в основном молчим. Природа все делает сама. Андрюшка, ты про змею какую-то хотел рассказать? Здесь она живет, у вас змея? Да, она обычно вечером, вот когда вот, например, вот мы сидим на ужине там, например,
Она, например, особенно выходит вот куда-то там у нее. Покажи, откуда она выходит. Иди к себе. Здесь, в общем-то, приставать к ней не надо, но... Только ты с той стороны зайди мне, покажи. Вот так сюда, оттуда. Так. Вот у нас под этим пеньком, вот здесь вот она живет. Но особенно к пеньку близко подходить нам не надо, потому что она выходит вот из-за пенька. Когда мы, например, вот сейчас мы ходим так вот, она сидит. Вот у нас сейчас разговор идет о ней. Она слышит, она все понимает. Она слышит наш разговор, ты думаешь? Да, она очень привыкла вот здесь вот. Она обычно иногда вот ползает ночью здесь вот, но она никого не трогает. И ты не боишься? А я не боюсь. А что? Никто ее не боится. Она привыкла к нам, мы привыкли к ней. Этого мальчика на тропу доставили работники детского фонда. Теперь интернат, из которого убегал Андрей, объявлен зоной риска. Посмотрев в глаза Андрею, Юра сказал: да, этот ребенок многое повидал. Потом отпаивали зеленым чаем у костра, чтобы через поры вместе с потом вышел именно Азин. Привели в чувство. Но и здесь, на тропе, все было не так просто. Была ситуация, когда Андрюшка убежал. Вот что это была за ситуация? Ну, наверное, ситуация, когда ему нужно было побыть одному. Вот. Он побыл один. Я так пообеспечивал его безопасность. Что, ты побежал его догонять, возвращать? Как все это было? Да нет, я уже сказал, что я обеспечивал его безопасность. То есть, а что это значит? Ну, это значит, вот ходить, не мешать ему быть одному. Предупредив его о том, что я вот хожу, не выслеживая, не ловя его, чтобы, так сказать, вернуть, а просто вот, чтобы убедиться, что он цел и в безопасности. А почему не ловя его? Может быть, безопаснее было бы догнать и вернуть в лагерь? А какое я имею право его ловить, если человек сам ушел? Вот, если ушел, значит, в этом есть и, так сказать, ну, наверное, я виноват, потому что я вроде как на лагере был тогда. Так, ну и что дальше? Вот ты ходил, обеспечивал безопасность. Ну, походили, побродили, побегали немножко по лесу. Он, скажем, бегает, я бегаю. Он на дереве сидит, я на дереве сижу. Ну так, потом развеселились, потом разговорились. Поговорили, вернулись назад. Вот, все это было весело и интересно. По-моему, ему тоже. Например, Андрей, вот он вернется назад. Ну, не будет ли ему тяжелее вот после вот этой экспедиции? До этого у Андрея вообще в жизни не было за что уцепиться. У него была такая фундаментальная фраза, вот как раз на той пробежке. Он повернулся и говорит: Витя, ты знаешь, от чего вот все это? Я говорю: ну скорее тебе виднее. А ты знаешь, говорит, что у меня никого нигде никогда нет и не было. Ну, вроде как вот с неделю назад тот же Андрей на разборе долго пытался сформулировать, что же он чувствует там, речь о каких-то там высших материях шла. Ну, потом он сказал: ну я попросту скажу, ну вот черт его знает как это, ну вот все вы здесь вот у меня, все до единого. И вы, и те, кто наверху, и те, кто посредине. И я не знаю, кого вот выделить, и я вот сейчас, наверное, у меня голова кружится от этого всего. А любимчики у вас есть? Конечно, конечно. Конечно, у нас нет ровных отношений. Мы честно относимся друг к другу так, как относимся. И благодаря этому практически нет обид. А кто они, ваши любимчики? Ну, как вам сказать, сердцу не прикажешь. Все ну, разные. Заочно можете о ком-нибудь рассказать? А заочно рассказать о любимчиках? Ну, о ком-нибудь из них. Ну, не знаю, ну это половина, в общем-то, любимчиков, по крайней мере. Нелюбимых нет. Что мы должны сделать? Ну, это бесполезно. Почему это бесполезно?
Некоторые хотели. Это было все бесполезно. Только вот таким способом могли. Только остается меня перевести в другую школу и все. Просто в интернетах там легче, потому что разбираться с детьми, потому что они это знают прекрасно. Что если вот ребенок без родителей, и он там сдался в интернет, они могут сделать хоть что, ну как хоть что, могут любое сделать худшее наказание, потому что они прекрасно знают, что они могут отвечать только за детьми, они могут, ну, они знают прекрасно, что может другой человек сделать, если тот ребенок не его. Конечно, мне помогли так немного. Какие наказания? Что они могут делать? Они могут что сделать. Как они захотят, так и сделать. Ну, например, что делали с тобой, что тебе было очень плохо? Плохо, да. Я могу сказать. Скажи. Этого много. Много? Этого много, да. Ну что, Андрюшка? Ну вот у меня рука переломана. Вот там мне его переломали. Вот этот перелом руки, это у тебя там в интернете? Да. Там мне ее переломали. И кто это сделал? Это сделал мужик один. Мужик, то есть кто? Воспитатель, учитель? Воспитатель. И за что? Они пьяные были. Просто пьяные вот так куражились над вами? Да. И директор такой же? Директор нет. Директор хороший. Что они еще делают? Ну что делают? Много чего делают. То пчел натравляет, то еще что делают. Много. Что я не поняла? Пчел натравляет. Еще много причем. Что отравляет, не поняла? Натравляет пчел. Пчел натравляет? Как это? Ну там улики есть. Вот, стоят вот там. Они вот в банку пчел берут и напускают пчел. Куда их напускают? Ну, подойдут, посадят на тело. И вот так вот их бросают, чтобы пчела. На ребенка напускают пчел из этой банки? Пчелы, они послушные, конечно, они слушают того хозяина. И на тебя напускали пчел? Напускали. И поэтому ты оттуда убегал? Убегал, я сперва не убегал, я терпел. Но я не знал, куда мне бежать. Я просто прятался. Ну, а потом друг Санька Кузьмин, он со мной уже дружил, давно мы с ним уже в нескольких школах побывали. Вот. И он как-то мне помог тоже так немного. Он мне показал тропинку к нему домой, ну, домой к нему ездить. Я сперва к нему ездил в Косино. Потом с косиновскими ребятами подружился. Вот. И вот там старое Косино, где Кузя живет, а новое Косино там, где, ну, там ребята, с которыми я дружил. Каждый раз приезжаю, если что. Ну вот. Там вот я, конечно, был вот с одной знакомой, я познакомился с одной женщиной. И она мне помогла, и я вот таким образом очутился в экспедиции. Эта женщина обратилась в детский фонд и попросила, чтобы они тебя отправили в экспедицию? Нет, она сперва знала Юру Устинова, который здесь работает. Мы стараемся найти человека в той ситуации, когда он еще не преступник, когда он еще не потерян сам для себя, следовательно, для общества. Вот тогда, когда только стресс начинается. Когда он еще не дошел до попытки к самоубийству, как вы говорили. Когда человек первый раз заговорил, просто ему, скажем, там 10 ладошек на плечи ляжет, и все помолчат и улыбнутся. И он начинает улыбаться, он понимает, что происходит. Понимает, что с ним происходит. Начинает разговаривать, начинает смотреть по-другому, у него уходит куда-то в прошлое вот эти детдомовские глаза, которые бывают у этих ребят. В общем, где-то, скажем, к середине августа вы у нас детдомовских глаз уже не найдете. Долгим, теплым весенним вечером
в земном раю. Звезды в окна смотрятся доверчиво, напевая песенку свою. Спи, дружок, темно на улицах, день был трудным, ты за день устал. Чтобы уснуть, достаточно зажмуриться и при этом посчитать до 100. Пусть все огорчения забудутся, и не будет горестей и бед. Все твои мечты, конечно, сбудутся, может быть, а может быть и нет. Пусть горит огонь неугасимый и взорвется красками рассвет. Любящим ты будешь и любимым, может быть, а может быть и нет. В грохоте весеннего разлива пробежит совсем немного лет. Заживешь несказанно счастливо, может быть, а может быть и нет. Мысли, как дождинки, рассыпаются. Наберется гадывать зачем. Все когда-нибудь и чем-нибудь кончается, впрочем, может кончиться ничем. Мучает проклятая бессонница, сон идет, ну что ж и дьявол с ним. То, что было, может быть, и вспомнится, то, что будет дальше, погляди. То есть перестраиваться на другой лад — это плохо. Можно, конечно, затаить вот капельку вот этой красоты там всякой и жить до следующего лета, то есть терпишь. Это остается в душе ребенка, потому что это уже было им прожито, и это уже стало его. Вот у нас есть мальчишка в лагере, который на вопрос, что дала тебе экспедиция, сказал, что вот он сначала долго не мог найти это слово, а потом сказал, что вот экспедиция, она настолько в меня вошла, что вот она просто вся у меня здесь. Были случаи, когда все ваши вот эти вот методы не имели своего действия? Конечно. И результата не получалось. И человек так и уходил таким же, каким приходил к вам. Неизлечимый случай, неисправимый. Вы знаете, всегда очень трудно говорить о результате. Вот когда еще был молодым вожатым, был тогда жив Виктор Николаевич Терский, соратник Макаренко, и был у нас семинар, мы задавали вопросы. Я тоже задал вопрос, я говорю: Виктор Николаевич, а как узнать о результате своего, как я тогда говорил, педагогического труда? Я тогда всерьез, в общем, собирался в педагоге. Он говорит: а вы, молодой человек, умеете считать разбитые стекла? Я говорю: нет. А несостоявшиеся драки? Я говорю: нет. А несказанные матерные слова? Я говорю: нет. Вот когда научитесь считать, тогда будете знать результат. То есть важно не то, что произошло потом, и как сложится, а то, чего не произошло. Юра для меня, ну, отец, как мне сказать. Вот так вот я чувствую. Андрюшка, а ты ни отца, ни матери не видел никогда? Извини, что я тебя об этом спрашиваю. Не видел. Андрею повезло. Этой осенью его перевели в другой интернат. Но ведь он только один из многих таких же. Это сумерки. Покатилось солнце
снегам, а мне так светло, будто мы с тобой добрели. Конь, золотая грива, мой конек, мне не встать уже. Полетели птицы за живой водой, и ты уходи, только я засну. Уходи.